Вы оделись вечером кисейно, и в саду сидите у бассейна, наблюдая, как лунеет мрамор, и проток дрожит на нем муаром. Корабли якорили бухты, привезли тропические фрукты, привезли узорчатые ткани, привезли мечту об океане. А когда придет бразильский крейсер, лейтенант расскажет вам про гейзер и сравнит, но это так интимно, напевая что-то вроде гимна. Он расскажет о лазури Ганга, о проказах злых орангутанга, о циничном африканском танце и о вечном летуне-голландце. Он покажет вам альбом Камчатки, где еще культура не в зачатке. Намекнет о нежной дружбе с гейшей, умолчав о близости дальнейшей. За Атлант мечтой своей зарея, распустив павлиньего свой веер, вы к нему прижметесь в сладкой дрожи, полюбив его еще дороже.